Ольга Маслова. Спасибо героям, спасибо солдатам, что мир подарили тогда, в 45-м. Вы кровью и потом добыли победу. Вы молоды были, сейчас уже деды. Мы эту победу вовек не забудем. Пусть мирное солнце сияет всем людям. Пусть счастье и радость живут на планете, ведь мир очень нужен и взрослым, и детям. Дни войны, огни бортов, глаза девчонки семилетней, как два померших огонька, на детском личике заметней, большая, тяжкая тоска. Она молчит, о чем не спросишь, пошутишь с ней. Она молчит, как будто ей не 7, не 8, а много-много горьких лет. Медали. Ветеран, боец, бывал, повидал за жизнь немало. Он с отвагой в бою защищал страну свою. В день победы засверкали на груди его медали. На груди его медали мы с сестрой их сосчитали. Много лет тому назад был великий День Победы. День Победы помнят деды, знает каждый из ребят. Светлый праздник, День Победы, отмечает вся страна. Наши бабушки и деды надевают ордена. Мы про первый День Победы любим слушать их рассказ, как сражались наши деды за весь мир и за всех нас. Красоту, что дарит нам природа. Отстояли солдаты в огне. Майский день 45-го года стал последней точкой в войне. За все, что есть сейчас у нас, за каждый наш счастливый час, за то, что солнце светит нам, спасибо доблестным солдатам, нашим дедам и отцам. Недаром сегодня салюты звучат в честь нашей отчизны, в честь наших солдат. Я к тебе на майские приеду, на скамейку сяду и шепну: здравствуй, дед, спасибо за победу, за меня, за нас, за тишину. Низкий поклон тем, кто еще жив, вечная память тем, кто нет с нами.